И ну, что ж, я нашла все те вещи, которые мне нравились за эту неделю. И начнем. Первое. Это уход за волосами.

Mask, late at meal. Это офигенная питательная маска так далее. Да, пользоваться вот ее можно раз в неделю, даже в месяц, Но все-таки она очень хорошая зимой, а зубы а на этой неделе. Она не стерпит, как очень хороший, ну я использовала, ну раз, два, там, например, брызгание для волос там целую неделю, маску там один раз, бальзам каждый день, каждую секунду просто на губы безумно ветривается, бесполезная вещь. И эти три лайка, которые я использовал эту неделю очень часто, следующую неделю. И ждите новых видео. Всем пока. И, между прочим, может быть, выйдет новое видео про покупки. Yeah. Ну все, всем пока.